Мама – самый главный человек, самый-самый драгоценный. И здоровья ей навек я желаю непременно. Мама нас ласкает, солнце согревает. Солнце, как и мама, лишь одна бывает. Мамины руки тепло, мамины очи светло, мамины гены во мне, мамины мысли со мной, маме поклон мой земной. Вы самая добрая, вы самая красивая, всегда стремитесь к своим мечтам. Лучшая подруга, мамочка моя, все твои тайны только для тебя. Родная мамочка моя, хочу поздравить я тебя, хочу сказать, как я люблю тебя. Ты красную мою, дорогую мою, пусть Бог хранит тебя всегда, будь весела и молода. Мамин труд я берегу, помогаю, чем могу. Нынче мама на обед наготовила котлет и сказала: слушай, выручи, покушай. И поел немного, разве не подмога? Как это сказать, он не в кулаках не описать. Спасибо, мамочка моя, за что любишь ты меня. За те бессонные ночи хочу сказать спасибо очень. Если мама счастливая, если любит она, пусть не горит, да навсегда весна. Мама – это не любовь, это счастье, это любовь, это жизнь. Мамины руки – тепло, мамины очи – светло, мамины сказки – во сне, мамины гены – любовь, мамины мысли – со мной, маме поклон – мой земной. Днем матери, тебя моя родная, твоя любовь конец меня ответ. Пускай тебя лишь радость окружает, наилучшей мамы в мире просто нет. Любви, здоровья и тепла я от души желаю. Счастливо пожелаю, мать родная. Мамочка любимая, самая желанная, желаю тебе всего самого наилучшего. Спасибо тебе за все, что ты сделал для меня.